Имя твое, птица в руке. Имя твое, льдинка на языке. Одно единственное движение губ. Имя твое, 5 букв. Мячик пойманный на лету, серебряный бубенец во рту. Камень, кинутый в тихий пруд, схлипнет так, как тебя зовут. В громком цокоте ночных копыт громкое имя твое гремит, и назовет его нам в висок звонко щелкающий курок. Имя твое нельзя, имя твое поцелуй в глаза, в нежную стужу недвижимых век. Имя твое поцелуй в снег, ключевой, ледяной, голубой глоток